Аллилуйя! Всем привет! Пятница, рабочий день закончился. Я даже успела вырваться пораньше немножечко. Думаю, ничего, там уже даже врачей не осталось в клинике. Я одна из медсестер, но там уже я всех своих сотрудников по домам распустила, поэтому на фронт-деске там сказала, что последний час, если кто-то и будет приходить, то отправлять скорую помощь, если что-то очень такое острое. Так что я сейчас еду в магазин, докуплю что-то из продуктов. Мы так особо не то чтобы там планируем отмечать Рождество с 24 на 25, но все же что-то надо. Там еще день рождения у меня, правда, я работаю, но мама там планирует что-то приготовить вечером. То есть мы так чисто, я приду с работы, как всегда, задержусь, наверное. Ну, может, я не знаю, если получится у меня не задержаться, но навряд ли мне придется в одном отделе работать, а потом еще в своем дела доделать административные. Вот, поэтому мы просто планируем посидеть, поужинать, и все, как обычный день, то есть как бы ничего не планируется такого, никаких сильных фуршетов. Короткая неделя будет все-таки, вторник, среда, четверг и пятница, потом опять Новый год, и у меня наконец-то подписали мой отпуск со 2 января. Если никаких там проблем на работе не будет, мне там еще надо много каких административных вопросов решить. Сегодня в последний момент прислали еще там заявку, которую надо там статистику кое-какую почитать, отправить им на доклад, бизнес-анализ, доклад для начальства командующему. Поэтому сидела сейчас, еще кое-что досчитывала, но во вторник придется еще там поработать с бумагами. Мне нужно мой бизнес-администратор определиться с некоторыми вопросами по персоналу, внести это туда же, в статистику эту. Ну а сейчас вот как всегда, трафик. Все, наверное, с работы сейчас выезжают и потихонечку на хайвей. Я здесь застряла тогда прошлое воскресенье, когда с дежурства ехала, и вот сейчас. Так что я не знаю, как. Трафик будет долго, наверное, чувствую. Сейчас будет везде, наверное, трафик. Все последний момент. Кто-то домой, кто-то за подарками. Завтра у нас что, 23-е? Просто поедем погуляем. Ничего такого. 24 на 25 получается, с воскресенья на понедельник просто чисто такой обед какой-нибудь сделаем. Мама там нашла какие-то рецепты, кето-рецепты. У меня вообще не до этого было. У меня все эти недели такие заняты, что времени на что не хватает. Так что то, что мама там продумала, то и будем делать. Но солнечно, хорошо, тепло. Сколько у нас? 65 градусов. Нормально. 65 это где-то, я не знаю сколько, градусов 17, наверное. На солнышке тепло, так я хоть и в кофте, но ощущается очень даже тепло. Так, ну сейчас посмотрим, как там дальше на хайвее у нас посвободнее будет. Что-то на меня капает. А, это может быть кто-то просто впереди окно. У нас тут пару дней дождики шли. Я думаю, может опять дождь начинается. Где-то даже наводнение пообещали по Калифорнии. Я думаю, что у нас... Не, вроде бы что-то капает, накрапывает. Может дождик опять начинается. Там, кстати, у нас дождя не было. Вот здесь вот он есть. Меня просят тут почаще снимать видео, но, к сожалению, просто это не от меня зависит. В каком плане, что сейчас эти несколько недель были очень заняты. И, к сожалению, я рано уходила, поздно приходила. Пока у меня сейчас на работе столько дел, что иногда приходится что-то даже домой притаскивать, потому что сейчас еще занимаюсь набором персонала и приходится готовиться к интервью, просматривать резюме, и на работе просто не успеваю, иногда даже дома кое-что приходится делать. Просто нету физически времени на то, чтобы что-то снимать, тем более, когда выходных толком нету. Естественно, хочется провести какое-то время с семьей, и, в принципе, если нечего снимать, то снимать нечего. Поэтому я бы рада. Но вот, надеюсь, у меня сейчас отпуск начнется в январе, и тогда как бы что-то мы поснимаем. Сами понимаете, съемка – это хобби, семья – это как бы на первом месте, и работа, к сожалению, хоть и хотелось бы, чтобы это было на втором месте, но не получается. То есть приходится задерживаться, много времени уделять, и на съемке уже так, что остается время, то остается время. Вот, тем более, когда усталость накапливается за все это время, когда ты каждый день по 10 часов работаешь, плюс еще выходных не всегда бывают, а где-то вызывают на работу или выходные надо
какие-то еще свои административные вопросы успеть сделать, чтобы к понедельнику какие-то отчетности отправить или подготовиться к каким-то собраниям. И просто нет времени на это. Ну, здесь, кстати, трафик-то поменьше. Это хорошо. Сейчас, в принципе, я буду присоединяться к другому хайвею, на 8-ку выезжать. И там обычно у нас тоже всегда столпотворение. Посмотрим, что тут. Дождик поменьше. Вот видите, тучки, а дождя особо нет. Тоже что-то накрапывает. Ну ладно. И здесь не так уж и плохо все. Я думала, здесь хуже будет. Здесь обычно тоже битком. Здесь не так все плохо. Вы не поверите, но нету ни одной свободной коляски. Я уже в магазин зашла. Нету вообще. Еле парковку нашла. И ни одной свободной коляски нету. И даже здесь нету колясок. Представляете, все в магазине шопятся. Я уже в русский магазин заехала. Как же без наших огурчиков, помидорчиков. И вот народ тоже весь ходит и смотрит, коляски нету. Мне ж надо загрузить. Только что по пятам кого-то вот идти ждать, пока они разгрузятся, и взять коляску. Эти уже, по-моему, загрузились. Может, тут что-то появилось. Сейчас посмотрю с этой стороны. О, беда. О, вижу, кто-то коляску... А, ее сразу же прихватили. Все. Не получилось у меня взять коляску. Да, и тут нету. Ну, хоть бы какую-то мелкую что-то такое можно было нести в руках. Ничего нету. Представляете? Все разобрали. Вот так вот. О, народ одну какую-то оторвал. Кто-то, видно, за кем-то стоял. Ладно, я пойду со своими мешками. Буду в свои мешки накладывать, в руках нести. А что? I know. There is nothing. Yeah. Even here in the parking lot, there is none. Like everyone shopping, everyone inside. Все жалуются, нет вообще колясок. Все поразобрали коляски домой. Может, не взять такой мобиль по-наглому, поехать по магазину? Так, ладно, сейчас я посмотрю. У меня не так уж много осталось. Я хотела там купить в русском магазине квас. Но там только очень сладкие. Тот рижский, который я покупала с малым количеством сахара, нету, уже раскупили. В общем-то, мне здесь не так много чего надо купить. Я думаю, что я прям себе мешок буду класть, да и все. Так, сегодня прям все на скидках. Но пакет становится все тяжелее и тяжелее от консерв. Так, я еду куда? К молоку, яйцам и йогуртам. Людей действительно много. Кто в чем? Я смотрю, тоже народ сразу в свои сумки кое-кто кладет продукты, потому что нету тележек. Яйца. Нету большой упаковки. Нам нужна большая упаковка. Придется вот эти вот взять. Сейчас посмотрю. Не разбитые вроде нет. Так, молоко. И везде все на скидках. Ну, так скоро сейчас у меня руки начнут отваливаться совсем. Еще йогурта. Никольки йогурты надо купить. Сейчас посмотри. И наши парочку кето взять, может быть. Угу. Николькины йогурты вижу. Так. И кето есть там вот рядышком стоят. Сейчас я отключаюсь. Ой, корзинок все еще нету. Вспомнила старые добрые советские времена, когда все с базара таскали на руках, все авоськи. На метро, рюкзак за спину, 2 сумки в руки и пошел на рынок. Там картошки купил, консервы купил, мяско купил, что-то еще. И потом на метро с этими же сумками. Блин, я уже отвыкла. Сейчас по магазину с пакетом походила, думаю, да. Извиняюсь, камера, наверное, трясется. У меня сумки по 5-й точке меня подбивают, подгоняют. Ну, вперед, открываемся. Да, вот как народ. Ну, как коляски появились. О, там одна ценная, бесценная стоит. Люди, хватайте коляску. Там тоже вот одна появилась. Можно было, конечно, стоять до победного и ждать, пока тележки появятся. Так, меня пропускают? Спасибо.
как видите, в этих шлепках, в куртке и ноги на босу ногу. Я не знаю, что у нее там, шорты под курткой или что. Американская мода. Тучки какие-то опять назревают. Здесь вроде бы еще ничего, здесь вот уже как-то так что-то опять затягивает. Поехали. А я вижу вот эти, которые в куртке и в трусах, или в чем она там, в куртке и в шортах назад пошли искать коляску. Я же им кричала, берите коляску. Не послушали. О, сейчас первый раз на светофор не уедем. Мне налево на хайвей. Придется в 2 захода. Народ последние минуты пытается закупить все, что надо. Мы так толком не отмечаем, а то, не знаю, что-то набрали. Я вроде бы... ну я, в принципе, только на тех выходных в субботу что-то покупала. Так, ну-ка, а здесь удастся? Я боюсь, что... тут уже красный свет. Нет смысла ехать. Ладно, поедем здесь. Потому что мне правая линия нужна. Но иногда можно на ту проскочить, всю линию пропустить и потом уже вклиниться. Но сейчас бесполезно. Так, Бастер за витаминной порцией пришел. Держи. Что ты? Ешь? Я ему эти витамины даю. Но делю сейчас порцию на 2. Утром штучек 5 и днем. Прибежал. Так, а я там камин зажигаю. Ну что тебе там с работы? Там по делам моим. Я там спрашивала, как статистику вытянуть одну. И там есть, оказывается, рапорт, который можно прогнать, и оно выдаст. Короче, во вторник буду еще на работе разбираться. Отобрала вот свои такие обрезочки еще. Вот, будем, то, что у меня в гараже лежали. Сейчас немножечко вот эта поленка разожжется, и я тогда буду подбрасывать вот такие вот всякие. Да, конечно. Вот, ну-ка, вот так вот. Пусть вот это сюда, это вот сюда. Пусть и дольше у нас гореть будет. Эта полежка я положила то, которая на 4 часа. Угу. Вот, и вот это вот сюда сгромоздим. А эти кусочки эти? Какие? Сколько горят? Кусочки? Ну, не знаю, мамочка, сколько кусочки горят. Ну, сколько будут гореть, столько будут. Ну, вот это полено 4 часа, а у нас там кусочков в гараже дофига, нам на всю ночь хватит, мамочка, если надо. Будем всю ночь возле костра сидеть, если захочешь. У нас 17 градусов на улице. Сегодня как-то последние пару дней тепло. Вернее, вчера дождь был, а сегодня тепло. Сегодня тепло, ничего себе тепло, 17 градусов. 17 градусов, так это ж нормально. Зимой 17 градусов тепла на улице, ты чего? Мамулечка, это же лето. Ранним утром летом бывает 17 градусов. Конечно. Ну, это не калифорнийское лето, я понимаю, что у нас тут и 40, и 50 бывает. Но так резко не снижалось, а сейчас она снижается резко. Да. Нет, ну, после того, как солнышко зайдет, оно, конечно, сразу же... Солнца нет, и оно сразу пошло. Да, да, да. А утром ты не помнишь, сколько было градусов? Утром было сколько? Ага. 12. 12? Ну, так это что же вон, идеально. Бастер, тебе на улице Нет, надо. Ну, Съел витамины и понесся. да. Энергия появилась. У меня он все еще краска сохнет. Включай что-нибудь, музыку какую-нибудь. Что у нас там по... Не кушай сосиски твои. Сейчас, мамочка, я костер зажигаю. Что нам хотят предложить? Ничего нам не хотят предложить. Так а что там, есть какие-то концерты новогодние? Нет, все уже там, я... Да, ничего нет. Нет, еще рано, ты что? Концертов никаких нету? Как так? Требуем веселья уже? Уже хочется веселья. Понимаю, пятница. Пятница, да, сегодня настроение наконец-то, самый лучший день, да. А еще ж выходной в понедельник. Я хотела спросить у вас. Ну, 25-е, это ж, конечно, с Рождество, с 24 на 25, 25-й выходной. 25 выходной? Да. Вот я хотела спросить, 3 дня или 2? 3, да. 3 дня? Да. Во вторник работаем уже. Потом короткая неделя, получается, вторник, среда, четверг. Значит, А потом отпуск. 25-го мы дома отмечаем? Да, да. Угу. А то я думала, ты с работы придешь там скромно. Не, нет, 26-го я с работы приду скромненько. И приползу, не знаю, как получится. Потому что я буду на 2 дела во вторник. И вот мне надо будет еще вот эти вот... Это у нас
Для начальства статистику вытягивать. Не отмечаем еще день рождения. Как-то мы не отмечаем день рождения Нет, Саши. мы отмечаем символически. Ну, символически отмечаем, так еще до Сашиного дня рождения. У нас же было как? Рождество, твой день рождения, Новый год. Таня день рождения. Нет, это они потом уже. Таня день рождения, потом Саша, Новый год, да, потом Саша, да, а Ваня еще. Ну, мы не отмечали Ванин, но Танин отмечали. А у него 1 января, или когда у него? У него 1 января, или 31, да? Да, тоже, он же тоже декабрьский. Да? Таня, напиши, когда у Вани день рождения. У Тани, да, это. Нет, ну мы обалдеть. Нет, Мы все декабрьские, мы все козероги, мы все упрямые. Но мы готовим потом еще на Рождество, а потом еще на Старый Новый год. А Старый Новый год это Сашин день рождения. Поэтому мы готовим на все праздники. У нас 14. запой, мамочка, у нас там еще полбутылки не выпитого вина. Потом вы чуть-чуть вздохнете мое день рождения. Да, да, все. А потом уже весна, потом надо Ну, всё, ремонт отгуляем, срочно делать. отгуляем за весь год. Да. Надо бутылку как-то допить. Мы как-то не справляемся с тобой. У нас одна бутылка на 1,5 года одна. До сих пор стоит в холодильнике. Ну, хорошее вино, кстати, да? Ну, хорошее, только мы его так пьем. Ну, что, пьем, когда надо. Метко. Вон, смотри, какой костерчик уже у нас. Понимаешь, нам вдвоем-то скучно, наверное, его пить. Пить? А чего? Ты стесняешься или что, мамулечка? Можешь напиться, я не возражаю. Так Саше позвоним, он на той стороне, мы на этой будем квасить. Ему понравится сухомятку. Почему сухомятка? Что у них там? Ничего нет, у них там вполне себе в Беларуси нормально все. Так а что, за экраном сели и квась. Только посмотрит, что... Как раз у них вечер, у нас утром. Понравилось тебе отмечать, да? Так. Ну а что, конечно. Так все равно ж хоть как-то, но вместе. Чокнулись, да? Они уже все хорошие. Да, мы еще догоняемся только. Ой, хорошо, сейчас так тепло. Так, я пошла ужинать, я еще не поела. У меня там уже готовится все. Да. Всем привет. У нас сегодня суббота, выходной день. 8:30, самолет летит куда-то на отдых, наверное. Мы тут прогуливаемся. Обещали 10 градусов, мы сегодня чуть потеплее оделись. Но на самом деле ощущается теплее. Вон взяли и Никольке куртку, и мамулечку потеплее одели. Но не одели. Ну, я имею в виду, куртку так набросили сзади. Ждем с кофеёкс. Что они сказали? Будут работать? Завтра работают, а на 25-го закрыты они. Угу. Выходной. Ну, естественно, как раз это с 24 на 25 у них Рождество, поэтому все будут отсыпаться, как мы на 1 января. Тут народ все еще сидит в зале. Все, кофе получили свое. Обстановка рождественская на океане. Холодно? Да, поехали. Не холодно, да. Во как. Впереди Жужик сидит черный. В корзинке катится. Друг. Волны. Друг. Да. Ну что, люди есть. 8:38. Ну, приехали где-то, видно, 8:35 пока. Постояли за кофе. Да, Николька. День-телень. Завтра будет видно, или мы приедем, или... Не, мы можем завтра приехать, а 25-го можем уже дома так тоже уже отдохнуть, делами заняться какими-то, да. Надо салатик делать к обеду. Нет, Да. салатик 25-го. Ну, будешь руководить, что там надо резать, делать. А я не знаю, какие там, что там за рецепты ты нашла. А я покажу. Так, Николька тренирует бабушку. Да. Делаем наклоны, давай, убирай. А то ты так будешь сейчас до конца набережной тренироваться. Николька, тебе компот теплый дать или ты пока пальцем наслаждаешься? Пошли. Да. Ну, тут кто как. Видишь, вон кто-то, вон парочка загорающая идет в штанах. И все.
Ой, хорошо. Сейчас прогуляемся. Надымшийся воздух. Мне кажется, намного теплее, чем 10 обещанных градусов. Ой, нет, не вру, 10 это было у нас там. Здесь обещали 15 градусов в это время. Но чувствуется потеплее немножечко, хотя мы так утеплились. Не взяла Что? Круассанчик себе. Нет, круассанчик не брала, принципиально. Нечего, круассанчики есть. Я вчера посмотрела на тетушку. Ой, 300 килограмм, поняла, что надо прекращать надо. Нет. На работе, когда одна работала, выскакивала в этот наш такой перевозной ларек, который как раз у меня под окнами моего офиса стоит. Выбегала, брала кофе и брала у них там как раз такой сэндвич с круассаном. Ну, там было какой-то сыр, зелень, ветчина, там так по-быстрому, чтобы в офисе за 5 минут в рост допихнуть. И опять приступить к пациентам. Смотри, какие бобики красивые. Пушистики. Ага. Никольки, настроение довольно, скажи, рождественское. Я хотела, забыла, хотела эти чепочки Санта-Клауса достать, напялить нам сегодня на прогулку. Ой. Ну, это, потом подумала, пока в гараж надо лезть, долго находить не нашла. Вроде как назревает дождик. Мы собираемся идти разносить подарки. Соседям вот собрали. Ну, это нашим друзьям я завезу. А это вот наши ближайшие 4 соседей. Так что мы им сейчас сходим, отдадим, чтобы слишком поздно не было. Но, похоже, назревает дождик очередной. А у меня розы цвести собираются. Там плохо, наверное, видно, но все в бутонах. Тут сетка мешает. Ее подстригла, ну, видите, она там болеет. И посмотрите, мамина эта красавица, как уже цвести сейчас собирается на подоконнике. Пеларгония, которую она пересадила. Здесь вот это цвести. Ты видела, мам, что у тебя пеларгония цвести сейчас будет? Пеларгония цвести твоя будет на окне. Ну что? Красота. И вот эти вот тоже скоро зацветут. Ага. Сколько у нас? Так еще рано их сажать, не померзнут. Ну да. Ну, корешки, я тебе хочу сказать, я их отсюда вытащила, вот эти. Угу. Корешки были не очень хорошие. Да, ну главное, что они разрастаются. Нет, я к тому, что я боялась, таким... что она... что зачахнет? Ну, ты пересадила, смотри, сюда отдельно оно сидит. Да. Можно будет посмотреть, потом я это вот дам. Подкормить, когда Да, у меня есть такая жидкая подкормка. Пусть укоренится хорошо. Хорошо. А ладно, это сейчас... вот в эти, которые у нас Ага. вот здесь вот горшочки посадим. Вот Сейчас я тогда переоденусь, пойду это занесу. Merry Christmas, А это... вот тогда довольны, да? Да. Да. У нас начался обмен подарками. Вот, то есть сейчас уже я разнесла все пакеты, кроме вот наших друзей, вот еще вот тут пожилая пара напротив, но их нет дома, машины нету, поэтому я решила, что я попозже заеду, зайду, когда машину увижу, а то она будет под дверью у них стоять, не хочется. Приятно, знаете, даже когда маленький какой-то подарочек делаешь людям, приятно. Почему бы и нет? Вот. Всегда создается настроение тогда. Кому-то радость сделали, и хорошо. Сейчас еще пока светло, я хочу подрезать свой виноград. Я говорю, что вы это, алкоголь? Чего алкоголь, чтобы запивать? Нет, алкоголь несу, чтобы свои эти, щипцы. Так, у меня здесь что-то высеялось вроде бы. Наборчики такие подготовила. Это для того, чтобы сейчас немножко свой секатор подточить. И перед тем, как буду обрезку проводить, слушайте, у меня точно уже пошла зелень. Видите, я чуть было не опоздала. У меня уже весна наступает здесь, на винограднике. На кончиках уже начинают листики распускаться. Ничего себе. Как-то так. Вот. И смотрите, настурция у нас Здесь она у нас росла. И, соответственно, сейчас она у нас просто где-то вот высеялась. Мята. Вот здесь настурция. Ну что, как раз, пока тут у нас ничего не растет, у нас будет здесь поле с цветами. Так, а я хочу, видите, они вот здесь лежат, но здесь влага у нас. Они, соответственно, ржавеют. И я решила вот сегодня, я посмотрела по прогнозу, вроде дождя нету. Я хочу подточить свои вот эти
сначала такой грубым таким рашпилем. Быстренько. И продезинфицирую. И когда буду один куст обрезать и второй куст обрезать, и еще раз продезинфицирую. А сейчас по-быстрому. Вот эта вот ветка мелкая, я ее прям под корень. Она здесь не нужна. Сейчас я, наверное, с самого кончика, а то у меня тут неразбериха. Этот обрезаю. Вот это, наверное, вот так вот подрежу. Это будет одна, вторая почка. Одна вниз пойдет, значит, надо. Так. У меня длинные плети, я их оставлю. Ого, смотрите, какая она у меня. Вот эта вот плеть идеальная. Она должна быть чуть-чуть толще карандаша для укоренения. Вот это вот можно использовать для укоренения. Видите, какая длинная. Я попробую все-таки укоренить. Почему бы нет? Так, две эти. Так, вот это вот, честно говоря, вот это очень тоненькая, но она ближе к стволу. И получается, соков получается на эту ветку больше. А вот это вот, наверное, ну она маленькая. Я ее срежу. И она, видите, ну не очень густенькая. А вот эту ветку оставлю. Тут вот вторая у меня была, вот одна почка у меня видно. Оставлю раз, два, три почки. А остальное обрежу. А эту полностью срезаю. Так, и вот это, кстати, хорошая ветка. Я ее обрезала по какой-то причине. И она вверх растет, то, что мне надо. Вот. Здесь пойдет одна, вторая, третья почка, а там я буду смотреть, что замещать. Здесь у меня, честно говоря, лес. По идее, вот эту надо обрезать. Здесь две ветки, да, сейчас я пока так, а потом посмотрю, какую из них лучше оставить. По идее, вот это вот мешает плеть. Наверное, вот это вот все обрежу. Вот эту можно срезать. Да, тут нормально. Это ветка, это ветка. Это вот, видите, тоже неправильно. То, что я делала, что я им позволяла сюда вниз. Но здесь, честно говоря, вот целый пробел, где у меня нет вообще никаких почек. И вот здесь вот все слабенькое. И я, наверное, даже ее вырежу отсюда. Чем ближе к стволу почка остается, тем лучше. Ну, я тоже не умела правильно это делать, поэтому у меня такая вот ерунда. Пока оставлю, а на будущее вообще, я понимаю, вот я смотрела, когда люди делают, они оставляют всегда только верхние почки. Видите, у меня здесь и нижние почки, вот они, видно, оставлялись, вот они. А верхние почему-то, вот здесь одна только верхняя осталась. Вот. А дело в том, что каждый раз, когда мы вот так стебель подрезаем, то снизу, то сверху, вот сокодвижение на лозе, оно начинает ухудшаться. То есть нужно, чтобы, например, почки обрезали снизу, но тогда хорошо сок идет по верхним и дает верхним почкам питание, сок, ну, я имею в виду энергию и так далее. А у меня здесь лишь бы что на лозе. Но это был экспериментальный виноградник. Это хорошо, что я на этом училась. Когда, знаете, вот так вот первый блин комом на нем научился. И потом уже знаешь, как быть. Так что сейчас я вот полезу наверх и посмотрю, как здесь. Потом покажу, что у меня здесь осталось от винограда. Вот будут вот такие вот закорючечки. С которых пойдут, вот я надеюсь, одна веточка или вот две веточки. По идее, тут я не хотела здесь обрезать. Почему? Потому что эта почка даст вверх, а это, скорее всего, пойдет вниз. И если будет ветка одна здесь, одна здесь, одна здесь, когда они прорастут, я нижнюю срежу, чтобы вот эта пошла ветка, только и эта ветка. То есть тогда я могу их немножечко, видите, разносить на определенную величину. Так же, как здесь. Одна почка здесь, скорее всего, пойдет вниз, одна пойдет вверх, а одна пойдет сюда. То есть я нижнюю удалю, у меня будет одна веточка здесь, вторая здесь. Как бы так. Вот. Ну или просто смотришь, какая ветка сильнее. Если даже это вот вниз пошла ветка, но она сильнее, то можно ее оставить. Ну, опять-таки, так как у меня этот виноград не совсем правильно формировался, то тут уже как есть, так есть. Ну вот это вот сразу вижу, что я ее обрезаю.
Даже не только эту, а я вот прямо обрезаю вот здесь. И тут надо посмотреть, кстати. Вот эта лоза, она слабенькая, маленькая, не очень хорошая. А вот здесь вот есть вот эта лоза хорошая. А вот эту я срезаю сразу, потому что я вижу, что они... Как тут подлезть? Она больная, вот эта вот. Видите, я не хочу ее использовать на мусор. И, возможно, вот эта тоже больная. Срезаю ее сразу. Не хочу оставлять. Вот это, видите, она ближе к этой коронке идет, а это вот подальше. И я вот эту прям без жалости так. Может быть, мне придется сейчас взять еще один секатор. То есть мне здесь, в принципе, 3 почки не нужна. Вот я оставлю одну веточку и вторую веточку, а вот это вот все срезаю. Потому что в лозе будет очень тяжело это вынести. Короче, я здесь уже закончила, взяла свой телефон, потому что на камеру уже тут совсем все темно и ничего не видно. Так, я обрезала, наверное, здесь не видно, завтра, может, еще покажу. Лозу бросила здесь, отрезала черенки, сейчас покажу, у меня там на столе. Черенки, я понимаю, что мы переезжаем, и, может быть, я их с собой не перевезу, черенки эти. Вот, но я решила проэкспериментировать, чтобы посмотреть, приживутся, не приживутся. Здесь то, что старый куст был, я его весь срезала. Вот 3 пустила побега, 3 рукава, хороших очень. И вот я один пустила сюда и здесь. То есть 3 рукава у меня здесь. То есть я сделала совсем, здесь у меня будет такой рукавный метод. Здесь короткий обрезки метод, а здесь такой рукавный. Обычно вот эти рукава используются в тех регионах, вот в России регионах, где нужно укрывать виноград. То есть они снимаются в траншеи и укладываются укрывным материалом, чтобы лоза не перемораживалась за зиму. А этот вот тоже молоденький виноград у меня был. Я посмотрела здесь, куда он только не рос. Короче, я его практически все отрезала, кроме одной плети. Вот. И я здесь натяну вот такую же веревочку, как здесь. Один рукав пойдет сюда. Люди сами уже захотят, как формировать, так захотят. Ну вот будет тогда вот у них один виноград. И, возможно, даже... Если они захотят, они его могут вообще вот здесь обрезать и оставить. Только вот эта часть пойдет туда. И, может быть, вот 2 таких коротких, так скажем, обрезка. Чтобы им двери это не мешало проходу. Ну, а если решат оставить, это их дело. Вот, но я сделала таким вот образом, короче. Обкорнала. Пока сейчас темно, так я решила лозу отсюда не убирать. Завтра утром уже буду этим заниматься. Здесь я уже все убрала, все инструменты. Стемнело быстро достаточно. Я пошла, еще вроде как светло было. А потом раз, и все. Темнота. Вот, смотрите, какая луна. Кстати, растущая луна, это хорошо. Растущая луна подрезать хорошо. Расти будет хорошо виноград. Надеюсь. Вот, а здесь у меня, видите, лоза нарезана. Нарезана таким образом, чтобы была 1 почка, 2, 3. Иногда оставляют 4 почки. 1 почка я здесь оставила, так скажем, небольшие такие корешочки, но когда буду укоренять, обрезать надо прямо по почке. Здесь самое скопление питательных веществ и вот гормонов роста, так скажем. Если правильно выбрана лоза, желательно выбирать лозу ту, которая, ну, чуть толще карандаша. То есть вот это вот достаточно хорошо, эта лоза, в принципе, вызрела, развита. Ну, вот эта, она такая чуть тоньше, но тоже ее хорошо. Но я посмотрела, что здесь очень хороший такой узел. И я надеюсь, что это будет хорошим корешком. А потом смотрят, когда она укореняется, то есть дается или 2 почки, 2 веточки, выбирается какая-то одна более сильная ветка, которая хорошо развивается, и тогда вот из нее уже ведется основной куст, так скажем, винограда. Но некоторые я обрезала так, что у меня всего 2 почки, потому что было сильное искривленное растение, я не хотела. То есть, например, вот это будет у меня корневище, а это будет почки, откуда пойдет, возможно, рост. Кое-где у меня получилось, ну, видите, такие участки более длинные, так скажем, между почками. Это я чисто делаю для эксперимента, для того, чтобы посмотреть, как у меня получится, не получится. Видите, тут тоже очень большой такой перешейк между почками, почти 20 сантиметров, наверное. Вот. Просто посмотреть, как оно будет расти. Может быть, если какие-то очень хорошо укоренятся, может, мы попробуем с собой перевести их. За год оно не должно такую дать очень сильную корневую систему, чтобы, например, к следующему году, к августу, например, чтобы оно было там таким огромным кустом. Скорее всего, это будет все равно небольшой череночек однолетний. Сейчас я хочу это все связать
обрезать. Это надо мне в пакет влажный убрать в холодильник. И когда у меня руки дойдут укоренять, тогда я могу по весне укоренять. Да. Угу. Ничего, что там? Слушай, я, может, эти банки тебе через забор вот здесь подам, а ты с той стороны. Такая... Чтобы их не таскать, их же много. А я думала, через гараж, нет? Или могу, да, давай здесь можем через... Тут проще будет, да? Я тебе сейчас Да. передам, а ты Да. бросишь. Здесь я уже закрыла, потому что они уже А еще абсолютно есть сухие. крышки? Да, крышки есть все. Ну, так давай крышки все. Ну, сейчас накроем, да. Ну вот, в общем, на этом все. Всем пока. Мы пойдем уже, сейчас вот банки кое-какие побрасываем, будем отдыхать. Боялась виноград подрезать, не знала, будет дождь, не будет, но по прогнозу дождя не должно быть. Мне надо, чтобы вот этот подрез, он хотя бы день-два, он подсох, чтобы не было болезней. И, скорее всего, вот пока он в таком, когда он через 2-3 дня он еще немножко затянется, перед Новым годом я его хочу хорошо опрыскать медным купоросом, потому что там кое-где у меня болели ветки какие-то, пока он не начнет прорастать, потому что, как вы видели, там некоторые почки на концах у меня уже начали прорастать, хотя еще вот только зима, еще декабрь не заканчивался. Я так думала после декабря его обрезать, но потом смотрю, листва пошла, думаю, надо обрезать часть. А то если он пойдет в рост, то будет поздно очень. Ну, как не поздно, его даже летом подрезают, его формируют и подрезают летом тоже, так что. И деревья некоторые делают фруктовые 2 подрезки, зимнюю подрезку, и 2 летняя подрезка. Летняя подрезка – это контроль роста дерева, то есть как бы прищипывается, обрезается верхняя почка, таким образом, если не хочешь, чтобы дерево там вымахало очень здоровым, ветки подрезаешь летом уже. Знаете, как тепло, хорошо, я не знаю, сколько градусов, утром было 10, потом там 15. Сейчас Николь будем уже 16 градусов на улице, дома 24. Хорошо. Так что все, на этом всем пока. Всем хорошего настроения. Увидимся в новых видео. Пока-пока.